Всем привет, приветствую, Меркурий Винтер. Сегодня я бы хотел сделать такой туториал, как вот сделать такой вот камин. Прекрасно все. Смотрите, хоп. Он так продвигает. Ну, можно так вот береть, пускай он горит, пускай он несколько подскипает. Вот, также нажать рычаг, он погасает. Вот столько он места занимает, он очень компактный. Меня это очень радует. И вот, давайте приступим к постройке. Нужно вот эти вот методы, любой горящий блок, адский камень, раздатчик, redstone факел, репитер, красная пыль и рычаг. Так, еще нужно 2 зажигалки. Все, максимум 2 блока, а можно так хоть сколько. Так, ну вот, все, вот. Такая вот форма мы строим. Вот здесь 2 и 2. Дальше мы откапываем под яму 3 раза. Мы капаем яму. Так, 3 на 2. Все. Дальше что мы делаем? Так. Сейчас мы поршни берем. Так. И вот ставим вот так, чтобы он смотрел вот в эту сторону. Дальше что мы делаем? Ставим сюда адский камень, и на этот адский камень ставим раздатчик, вот так, потому что все видит. Дальше мы ставим сюда рычаг, именно вот сюда. Ну, можете вот сюда поставить, но вам придется вот такую процедуру. Вот. Если вы поставили рычаг сюда, вы должны вот с этой стороны ставить блок. А если сюда, то сюда надо ставить блок. Я привык ставить сюда, и с помощью шифта мы ставим сюда redstone. Потом еще с помощью шифта ставим сюда красный факел. Вот, все. Сами фамилии для того, чтобы видеть огонь. И вот так он будет убирать. Теперь мы пихаем сюда зажигалку. И все. Вот такой вот у нас механизм получился. Он очень компактный, да. Ну и все. Вот. Место мало занимает, вы можете своим конечным доме так сделать. Да. Видите, вот такой у меня вот текстурка. Ну и все. Это все, что я хотела сказать в этом ролике. То есть механизм. Очень классно. Все. Всем спасибо за просмотр. С вами была Меркурий Винтер. Всем удачи, всем пока.